Буду я наловить на Сто 100%, но времени уже мало у нас осталось. Конечно, фидер глопсика выше, но по Надо ловить. удочку я. Так, поставлю супер. Все будет коротко. буде коротко. Доброго дня всім! Приїхали на вечір на пару часок отдохнуть Посидіть трошечки половить на удочку Тут одне погано, що все-таки чоботи треба було водити. Не поставлю в сойку. <ріху> Там не хватить. Так я побачу. Ух ты! Я, я Опустив просто. Я просто не коротко, не близько буде просто у нас. Водочка 6-метровая, щоб не її. Можуть. Так що, друзі, сьогодні... будем рыбачить на поплавочные удочки. Клюет вот эта плотвичка, красноперка, карасик, коропец на величке, но дуже часто, то есть дуже редко. Потому что его надо ловить на кукурузу, у нас кукурузу не сегодня не взяли. Не забулися. Тоже да, ми забулися. Ми дуже спішили. Да, ми дуже спішили. Дуже спішили ми сьогодні. Так спішили, що все позабували. Навіть перловку забув. <laughs> так, столика сюди поставимо. Добре, далі хоч удочки взяв. Можна було й удочки позабувати. То було б взагалі об, сміху мало. Оснащаем сейчас и начинаем рыбалочку. Рыба. Суперка. Ладно, Мы будем заниматься прихожими сейчас. Недокоррели. Недокоррели прошлой рыбалки. Ну, какие на запах остался. Ну, чудовый. Кстати, самая прикормка, что все умывается. Что в прошлый раз не был. И теперь не был. Флагман. Гранд. Секрет. Вот такая прикормочка. такая. просто чуть-чуть чтобы запах красить был. И чуть освежим. -чуть да, чуть-чуть. Вот, ага, вот ну, и сегодня. Это, наверное, не а, ну, красноперка, понятно. Она любит такие. А Яся наша их Яся вообще обожаю, да. Так, она, в принципе, то не сильно Ситуация чуть-чуть воды добавим. Почему я лежало в холодильнике, в морозилке. Хай чуть-чуть. Убери себе водичку, выпьем воду. Центрошки хай размешается. Дай запах Пусть всей все свой. О, запах. Класс, друзья, класс. Кормочка тоже надо, бомба, она тут хорошо работает. Тут Вичка Салюбичей. сейчас начать удочку. О, ну, тюлька. Нет, это касано. Касано, да. Ну, тюлька, ну, что я уж. Не Нет, это Не сказать. Что, нажали? Так, хорошо, оснащаем. Оп. Сейчас скинем прикормку и позабудем обо всем на свете. Чего дал, а да, что-чуть надо постичь сантиметров с пять. О, сейчас у нас будет то, что надо. Так, я, наверное, буду пробовать на этот. Ну, паришь, попробую. Нахрена ложь? Нет, какая ложь? Что за руки Не тесно, свежо, да? Я даже попробую на пиночку. одну червон, другую беленько. Классика жанра. Классическая такая. Насадочка будет у меня. все. Так. Ну. ну приятно, лежа, чуточка, да? Ну, и перевесили, Кончик касается воды. Сейчас быстро клюв. На, на точку поставим рифку. Сейчас мы тут як тут. Так что руби глубину зашла. Надо.

уже, да? Uh -huh. ну, вот уже пошла на, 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 на прикормку. Uh -huh. Сейчас начну клевать. Ну, уже пятеро. Mm -hmm. Не вижу, что еще на трех. О -о -о. Ах ты. По зубах получилось. Позманула. Взманула. Вона потянула і коли я вже подсікала, вона кинула. Плюнула, виплюнула, казав, Колись передрій. Виплюнула. Каже, не, не встиг подсвітнути, каже, виплюнула. Ого. Так, ну треба наверное, собі на хліб ставити. Що це таке? Щось не хочемо наплювати на парі бачиш? А Париша не хочет никак. Давай какие-то пару тычков. Я Париш. Давайте мне попробуем на хлеб. Здесь цифры кормка так. Да. Вот, что ли клея на хлебчик, да? А Тюлька такая чего-то. Вот, сразу, да, покинул. Опа, закинула сразу, Уклевка. Угу. И не так, ну что, да, я закидаю я на, нахрен, да, что робить мне. Так что же, хочу рыбку ловить. Перочка тоже. Раз, первая. перешел на хлебчик и начал... Видишь, ты чек. Ладно, Анечка, красиво. Пятерку выпускаю. Пятерка трена хай Разводится. Разводится, да. Красивая рыбка. сейчас часто приятно я скажу, потому что я, ну, я тоже чемало не. Вот сейчас еще теплопок Чего-то. Хочу просто взять до одного шараки, и побачу, что там есть. Может, рыбка начнет кривать. Тоді корма нового дошла, она не сильно спешила да? Ох, две. кто наверху стоит. И рыба вся поверху, видишь? Вся рыба сверху, видно, через то она не спешить криваться. Надо, чтобы сила солнца, наверное. Тоди она может, трошечки

Видимость. Да. <связывая> да, хорошая такая. А это хорошая. <связывая> да, хорошая. Круглая. Заглотила Да, сейчас <красноперка> тут. Ну, надо, надо, Сейчас ты, Канидар, попробуешь червоненького поцепить у Парыша. В краще будет. Да, она цветет в скис. Ну попробуй на кисне. тоже лик не дурит. Ага. Так. Наверное, можно быстро раскиснуть на туда. Ну, так. Она красненькая. Ого, сколько всех полетит цапля. Все же роли, что у нас наверное. Что Он сверху. Вот сошел, сошел. Вот, я возьму ее потом. Аккуратненько. Так ты, ты, так не цели. Аккуратно держи ее вот такой. Угу. Чтобы ты не мешала, конечно. Да? Ладно, погуляйся на землю. Да? Mm. Ага. Mm. Хорошенький. да? Хорошенький. Угу. Ай, хай, хай, потихоньку, А щука, Ого, да все хорошие щеки. Mm. не не вырвай,

Кивашка. Красавчик. Килограмм. Сто пудов

Uh -huh. Да, без подхвата ее нельзя видеть, конечно. Ну да, подхват. Тут вода удержала. Надо голову купить сюда лучше. Uh -huh. Самая тяжелая соседка. Все, нехай там лежит. Лучше. Да, выбирай сюда кинуть. Да, кило, кило, все по Даже, может, и больше. Красавчик. Ух, не все ведро. Ну, все, я Да. Я вместе с собой, конечно, же, своей помощи я делаю кулы. Вот он мне крючка забрал вместе с Лев. Хорошенький. на моюсенький клипчик. Угу. Леска Гуру 013 <реклама> и крючочек Флаг мон Монтерей Элит 16 номер. Сейчас я вам покажу, какие крючочки, кстати, на какими крючками, на какие поводки, сейчас, митцовцы, <реклама> я вам покажу. Ну, так, цепляем свеженького париша. Водица тут хороший. Это Мне кажется, что... Солнышко уже свидание. Ну, так коробка скачала, ловиться. Угу. Это солнышко сыро. У нас такие... Плиточка. Наконец-то бишь мяч нормально, круто. Угу. Ну, пареньша. И... Так. Это уже на вечер, уже дай бог. Ночная рыбка справа уже не клевать. Немаленько уже. Краще. Трошечки. Температура упала. садись. Садись, красавица. Тебя садись, Да. да. Такая рыба у нас сегодня баловая, да? Поплёкли. Mm -hmm. Мелочь, но приятно. Mm -hmm. Мелочь, но приятно. красиво. Значит, на вечер, да? Значит, началось трошечки Краща рыбка поплевывать. Угу. Mm уже -hmm. красноперки те, сейчас он попадается это mm -hmm. Ну, удастся что Цикавы Ну, гарная Мальчишка в Красиво. Опа. Хорошенькая плиточка. Да. Ну да. О -о -о -о. Красноперка. Да. Красноперочка. Взяла, угу. гарно. Гарно. Привака хорошая была. Но пары бать, все-таки. Да, наверное, еще по одному разу кидаем, да и все. Сейчас попробую еще на желтенького опарыша. Дивися. Да и все. Да, я специально вчера, вчера зашел, кажу, мне цвет нет, я требую, не требовал, не выбрал. Помню, Желтый, сейчас желтый час, вот еще обычно красный белый. А это же желтый, что мне не дал. О! Это 21.15. Время ехать до дома. О! Ну, видно, нападение сразу хапнуло. Так что, такие друзья, так что, что у нас поклевало? Поклевало у нас, сразу приехали. Мелочь поклевала красноперка. И на хлебе, и на опарыша. Потом трохи была пауза. Потом опять трошки поклевала, поклевала. То есть, такими паузами. То клюет, то не клюет, то клюет, то не клюет. Ну и плюс, наверное, жара своя дает. Все-таки, дуже жарко у нас все стоит. Води тут мало, то есть капітально капитально вона и видно ей тут не сильно комфортно зараз. Понимаете? Рипка не сильно охотно клює и видать не, не сильно хочется пору. Так что такие дела, друзья. По утра не может быть клювало бы лучше, потому что после ночи все равно трошки вода остиває. и утром мне кажется, было бы интересно. но утром мы сюда не приехали, приехали мы на вечер хотелось бы, конечно, утром сегодня сюда попасть но я думаю, что если будет у нас дежурство попадать, до да. надо будет попробовать тут с утра посадить такие вот дела, друзья такая сегодня у нас рыбалочка сейчас еще можно все-таки дождемся поклевочки и будем сразу собираться. Ну, вот вам и поклевка, друзья. И все у нас плотвичка. Плотвичка клюнула на опарыша. Так что, друзья, на своей, на своей рыбке будем и завершать свою рыбалку. Ну что сказать, клювала рыбка, хоть маленькая, но все равно было приятно ловить. Посадили, отдохнули, гарненько. Что еще надо? В общем, досомулся. Все. Всем, как всегда, крепкого здоровья, друзья, мира и добра. Ну и до новых встреч. Всем пока. Всем пока. Думаю, что следующая рыбалочка будет трошки краще.